Приветствую, друзья! Я Ирина Храпач, топ-лидер молодого, динамично развивающегося украинского проекта Genus Wellness Energy. Я благодарна Богу, что Он позволил мне прикоснуться к самому чудесному, что может быть только в нашей стране. Это проект, который изменяет и изменил уже жизнь многих людей у нас на Украине. Почему я влюбилась в этот проект? Потому что компания с уникальным современным маркетингом, который позволяет изменить жизнь многих людей. Продукт вообще меня влюбил в себя. Я как диетолог просто кайфую. Он прост в применении. Он очень дешево стоит для нашей Украины. Что очень важно для меня, как для бизнес-леди, это то, что я могу помочь многим людям. Как продуктом оздоровить себя и свои семьи и зарабатывать деньги на территории нашей любимой Украины, не выезжая за ее пределы. Я благодарю Бога еще раз за эту возможность. У меня шикарная команда, прекрасные лидеры, прекрасный президент. Я очень благодарна себе, что я не пропустила этот проект. Друзья, приглашаю вас в свою команду Ирины Храпач и буду рада видеть вас у себя на платформе. Будьте богаты, счастливы, друзья. До встречи. Пока-пока.